Mama, please don't you cry, I'm sorry. I just called sometime, I'll be home soon. It won't be long, I promise. I will be okay, just wipe those tears off of your face, I'm sorry. I won't right my wrongs, I'm guilty. Lord have mercy, please forgive me. Mama, please don't you cry, I'm sorry. Ты действительно хочешь подчинить себе рай, а ты землю? Да, я хочу управлять этим миром. Я помогу тебе. Да, ты будешь моей богиней-рабыней. Ты классно подставил Малика, что его изгнали. Он сейчас пытается достать крылья демона. Ты что, правда? Тогда нужно ему помешать. Стефани! Приведу, прошу, я знаю, ты слышишь меня! Что тебе нужно? Михаил предал меня, и рай, он обернул всех, и из-за этого меня изгнали. Я тебе не верю. Никто мне не верит. А потом оказывается, что я прав. Я тебе никогда не врал. Если ты меня любила, то должна бы была это знать. Малик, постой! Прости, что я так сказала! Я думал, ты знаешь меня, но, видимо, я ошибался. Малик, пожалуйста, я хочу тебе верить. Ты не знаешь, как я... Они уничтожили все, и мы даже не боролись за это. Я был слаб и ослеплен ненавистью. Не думаю, что миром так легко достанутся, но мы будем бороться до последнего вздоха. Алло, Михаил, я вызываю тебя на битву. Мир не будет твоим, Михаил. А ты неплохо сражался? Спасибо, ты тоже неплохо. Она умерла. В тот момент, когда я вновь обрел ее. Но
Я знаю, что она переродилась в человека. И совсем скоро я снова ее обрету. Привет! Привет, мы знакомы? Еще нет, но я бы хотел снова узнать тебя. Прогуляемся? Да, почему нет? Я Люси. Я Малявка. Милое имя. Да ты тут учишься? Да, на первом курсе, а ты? Нет, я только приехал.